Нашому гріховному світі щодня ми зустрічаємося з безліччю протиріч. Зокрема, багато людей мріють бути багатими, жити в достатку. При цьому з призирством та осудженням ставляться до заможних людей. Як же до багатства ставиться сам Бог, і що про це каже Біблія? За дізнаємося у нашого гостя. Сьогодні з нами в студії Євген Альохін, священнослужитель. Доброго ранку вам. Доброго ранку. В нас сьогодні цікаве таке неоднозначне запитання. Взагалі тема про багатство. Ну а взагалі, от як ви вважаєте, хто придумав гроші? От Бог чи сатана? Чи це, чи це взагалі від них абсолютно не залежало? Ні від Бога, ні од це Люди придумали. Так, так, так. От захотіли придумали себе таку систему взаємного розрахунку. і назвали це Дінго. Тобто Бог не планував взагалі, що буде от якийсь такий, я не знаю, обмін грошима там, чи якийсь бартер? Як взагалі, як взагалі от планувалося Богом, якби, якби світ. Не грешили, как бы люди не разрешили. Вообще, если бы мир не согрешил, и люди, люди бы не пали, не было бы греха, да, и не было бы всего того, что мы имеем сегодня, угу. то тогда, конечно, в идеи Бога и в его задумке не было вот этого обмена, скажем так. То есть там у вообще принципы у другие. Всех там все жизнь было, другая, так? да, у всех <laughs> бы все было, и было бы все нормально. Так. Не нужно было бы что-то выменивать, было бы что-то у одних одно, у других другого. Этого бы просто не было. Система бы была другая. Ну, действительно, так подумать. Ну, звичайно, мы про это будем, можем только пока что мрять, да. О, чтобы все были равны <laughs> и не вымерялась а, количеством грошовых одиниц в гаманце. Это точно. А, а, Але все ж, зараз ми живемо, от, як я вже сказав, в цьому гріховному світі нам потрібні гроші без грошей. Ну нікуди кажуть, гроші це зло, але заходиш в магазин, і зла не вистачає. Не вистачає. А чи можна у Бога просити грошей? Не, ну вообще у Бога можно просить всего, чего ты хочешь. То есть это не проблема просить. Другой вопрос, получишь ты это или нет, то это уже... И ты можно, можно, только отравишься, да? Так и можно просить, а лучше будет корысть. Да, то есть как бы просить у Бога проблем нету. То есть ты можешь просить, и это нормально. Потому что действительно мы живем в мире, где все завязано на средствах. Наше существование, оно завязано на деньгах. А мое благосостояние, оно тоже в какой-то степени зависит от того количества средств, которые будут у меня, угу. да, на жаль, к сожалению. От этого же зависит, насколько я смогу обеспечить своих детей, да, там, дать им Всю образование семью. и так далее, и так далее, свою семью обеспечить. Все от этого зависят средства. И поэтому просить о том, чтобы были бы средства, в принципе, здесь ничего крамольного или такого, чтобы Бог осуждал, в принципе, угу. нету. Вот, поэтому, ну, как я уже сказал, просить можно, но как бы будет или не будет, то это уже другой вопрос, потому что это вопрос Бога, который он решит давать или не давать, чтобы были средства у тебя, или не были, или uh -huh. сколько было бы. Uh -huh. То ну, есть в деньгах, в принципе, по определению, скажем так, ничего плохого нету. То есть это система обмена определенными возможностями, да, которые есть а, у человека. И, в принципе, это средство существования. Uh -huh. Поэтому, в принципе, сказать о том, что деньги это плохо, мы не можем. Угу. Ну а дивіться, в Біблії дуже часто згадуються такі моменти, де про багатих людей не дуже так добре відзиваються. Наприклад, там от порівнюється, що багатому а, як там, що верблюду пройти через вушку голки, так це це багатому війти в Царство Небесне. Невже багаті люди не врятуються? Не, почему? Не Они спасения. такие же люди, как и все другие. А почему? А чему чему тогда говорится, что богатому так тяжко ввести в Царство Небесное? Uh -huh. а просто смотрите, вопрос заключается в том, что если посмотреть на богатство в контексте Священного Писания, в контексте uh -huh. Библии, то действительно, с одной стороны, мы можем видеть, как Библия говорит о том, что богатому очень сложно наследовать Царство Небесное, но с другой стороны, мы встречаем библейских героев. А До седьмого, мало, да, которые были довольно-таки довольно-таки богатыми. Это Авраам, это Иов, это Иосиф, и так далее, и так далее. Да, вы, Соломон, Давид, Существует... Соломон, Да, кстати, говорят о том, что если пересчитать все а, финансы, которыми обладал Соломон, перевести их а, в наш сегодняшний эквивалент, а, то наши бы миллиардеры, которые сегодня имеют очень большие средства, Отпыхают, они бы стояли где-то в сторонке. А, вот. Поэтому действительно он был очень-очень богатым человеком. А весь вопрос в. А, финансы заключаются в моем отношении к ним, uh -huh. в моем отношении к ним. То есть деньги это не зло, но иногда то, что является не злом, а как я к этому начинаю относиться, вот тогда это наверное, становится злом. А Бог не говорит о том, что деньги это плохо, и не говорит о том, что когда у тебя много денег это плохо. Весь вопрос в том, как ты относишься к этим деньгам, чем они для тебя становятся. Например, в книге Псалмов есть 61-й псалом, 11 текст, там написано: Когда богатство умножается, не прилагайте к нему сердце. Mm -hmm. То есть, когда умножаются у тебя средства, самое главное, это не прилагать к нему сердце. А вообще говорят о том, чтобы узнать человека, вот у нас в обществе, да, для того, чтобы знать, что человек собой представляет, то достаточно ему дать две вещи: это деньги и власть. Когда mm -hmm, человек чисто. начинает обладать властью и начинает обладать деньгами, Чему тогда люди почему-то начинают меняться. И, и, к сожалению, меняются не в лучшую сторону. Хотя не все. Не все, согласен. Согласен, <laughs> <ació> что не все, но в большинстве своем это вот тот индикатор, по которому в принципе можно проверить человека. Власть и, и деньги, ты понимаешь, что человек собой представляет, кем он вообще является. Просто люди, читающие, например, в Библии, когда э, Иисус сказал богатому юнаку, который до него підійшов, що, ну что мне нужно для того, Щоб спастися, і він йому сказав, біжи своє багатство роздай. Mm -hmm. і люди сприймають це як такий е, універсальний такий mm -hmm. меседж для всіх тих, хто багатий, що потрібно, щоб бути учнем Ісуса, потрібно все роздати. Mm -hmm. Це правильно? Якщо ми подивимося на інші біблійські і євангельські повістування, які були, то, то от молодому юноші Христос сказав, що йди раз... ну не тільки йому, але й були біблійські Персонажи довольно-таки богатые, угу. но которым Христос не давал такого повеления. Угу. Вот. А вся проблема у молодом человека заключалась в том, что он, Христос знал, в чем его проблема. Его проблема заключалась в том, что он был, скажем так, завязан на этих средствах. То есть они были для него важны. И он не мог, скажем так, переступить через то, что сказал ему Христос. То есть фактически он стоял у него выше они Бога. стояли у него выше Бога, и угу. поэтому Христос хотел вот этот парадокс немного изменить и сказать ему: если ты действительно веруешь в меня, хочешь следовать за мною, то давай перешагнем вот через тот барьер, который для тебя является непреодолимым. Но мы угу. вместе сможем это сделать. Раздай деньги и следуй за мной. И в Евангелии Христос очень часто послал такое со сообщение да, о том, что необходимо собирать себе сокровища не на земле, а на небесах, да, а вот потому что собирая здесь сокровища, средства, как бы аккумулируя финансы, то ты их фактически для какой цели ты их собираешь, да, какая основная твоя цель того, что ты приобретаешь, приобретаешь, приобретаешь. Это может мы то и основной итой взагалі життя. Да. И людина может забыть в взагалі про Бога. Конечно. То есть оно может просто перекрыть все остальные мысли mm -hmm. и так далее. И поэтому Христос хотел вот этот вот акцент сместить: о том, что деньги не проблема. Проблема твое отношение к этим mm -hmm. деньгам. Uh -huh. А якщо у тебе становлюються вище Бога, якщо це становиться найбільшою цінністю для тебе і тим, що ти дорожиш, вот тоді проблема. Ну, а е, є інша, інша думка з цього приводу, е, з іншого боку, якщо подивитися, е, деякі християни говорять, що якщо ти віриш в Бога, е, то Бог тебе має благословляти, і ти маєш бути дос, досить заможною людиною. Має бути достатньо коштів, це має бути найкращий автомобіль, має бути гарний будинок і так далі. Адже ти Боже дитя, а в Бога ну, немає нічого такого недосконалого. Що говорить Біблія з цього приводу? Сьогодні у християнстві можуть существувати багато різних мнень. Очень. Ну, Те, о що ви говорите, це одне із направлень, скажімо так, одна від, скажімо так. теологии преуспевания, угу. когда если ты христианин, если ты верующий человек, то значит Бог обязан тебе ну, дать средства. Это. Да? Угу. То есть это одно из направлений учения. Но смотрите, вот в книге притчи записаны интересные слова, которые заставляют задуматься. Двух вещей я просил у тебя, не откажи мне прежде, нежели я умру. Суету и ложь удали от меня, нищеты и богатства не дай мне. Угу. Питай меня насущным хлебом, дабы, присытившись, я не отрекся тебя и не сказал, кто Господь, и чтобы обеднев не стал красть и употреблять имя Бога моего в суе то То есть, вот это тот баланс, о котором автор книги Притчи пытается сказать. Он говорит: я просил двух вещей у Бога. И одной из вещей, Господи, дай мне не богатство, и не дай мне скуститься. Кра да. Убереги меня от этих двух крайностей, от этих двух полюсов. Потому что если я стану богатым, то у меня может быть проблема, о которой мы чуть раньше говорили: да, я могу забыть о Боге. Угу. А, и если я буду жить в скудости, то тогда у меня тоже могут быть определенные вопросы к Богу и. Просьби просьби к ним. Ну, Я думаю, що багато хто з нас молився, щоб не бути бідним. Але чи хтось молився, щоб не бути багатим? Я не знаю, мені здається, це такий нонсенс. <росьба> <росьба> Всі хочуть бути багатими на насправді. Але от, дійсно гарний приклад, що не потрібно поспішати з такими проханнями. Однозначно. І Давид Давид, це ж молився, так. Щоб ну, самоспівець, uh -huh. що все ж таки має бути ця серединка, так? Як її, знайти? Як її знайти і в своєму житті визначити, скільки це грошей? грошового еквіваленту, що це я не багатий, але вже й не бідний. Мені кажеться, що в кожній країні це буде по різному <laughs> Ну, так. І <laughs> навіть в кожному місті це може бути, різними еквівалентами фінансів. Но здесь, мені самым главным определяющим должно быть моя просьба к Богу, что я имею в виду. А проблема заключается в том, что мы как люди, мы не знаем до конца самих себя. Mm -hmm. Почему мы говорим, что испытать человека ⁇ это дать ему власть и деньги, и ты поймешь, что собой представляет человек. Потому что ты не знаешь, как ты поведешь себя в той или иной ситуации. А иногда мы не знаем, как мы себя поведем в критической ситуации, и мы не знаем, как мы себя поведем, когда мы выиграем миллион. Ну mm так. -hmm. Да? Я не знаю как я себя поведу, на что их потрачу не я могу как бы планировать ну, да, так, там, на так, что так. их потрачу но реально ли я это осуществлю, когда они будут у меня здесь в руках. это совсем другая история. Поэтому мы до конца не знаем даже своих внутренних мотивов как оно реально сработает, так. потому что мы себя не, не знаем. Поэтому просить у бога о том чтобы господи дай мне обязательно этого, когда я не знаю как я вообще себя поведу с этими кем я стану после этого довольно таки сложно. Поэтому мне кажется, вот здесь вот нужно сохранять вот этот вот баланс, когда ты просишь у Бога чего-то, <связывающий> и когда ты просишь у него денег. Ты должен понимать, что Бог знает, Он знает больше меня, и Он меня вообще самого знает больше, чем чем знает, я сам Знает, чем себя. можно то беду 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 тебе доверить эти гроши. Да, абсолютно верно. И Он то знает, сколько мне можно дать денег для того, чтобы у меня все было нормально, и я не залетел ни в одну крайность и не ушел в другую крайность. Угу. Поэтому, когда мы просим Бога о финансовом благополучии, то мы должны понимать о том, чтобы мы можем просить, опять же, в этом угу. ничего плохого нету, но мы должны оставлять место для действия Бога по моей жизни. Разумеется. То есть сколько он готов выделить мне, зная меня, что имея вот этот вот достаток, я смогу держать себя в руках. Угу. Uh На -huh. вот и не уйти в одну или в другую крайность. Поэтому здесь необходимо оставлять место для суверенного как бы решения Бога, uh -huh. а потому что он знает, кто я. Тобто можна просити гроші, але казати Боже, нехай буде воля твоя цьому Однозначно. цьому питання. Дякую, Югене, за цікаву розповідь. Бажаємо вам цієї золотої середини. <рес> Дякую. Дякую. <рес> Ось. Що ж, друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про те, а... Як Біблія ставиться до багатства і допомагав нам цьому Євген Альохін, священнослужитель? Я нагадую, якщо у вас є, залишились або з'явилися запитання стосовно вивчення Біблії, стосовно нерозуміння якихось віршів, можливо, телефонуйте до нас. У нас на зв'язку завжди є священнослужитель, який готовий відповісти на всі ваші запитання. Номер той самий 0800 30 20 20. Зараз у нас невеличка пауза, але скоро повернемося.